немецкой овчарки украли щенят, а вскоре пропала и сама собака. Хозяин отчаялся искать, но вдруг раздался стук в дверь. Мужчина обнаружил, что у него украли породистых щенков немецкой овчарки, а спустя день и сама собака пропала. Юрий проживал в поселке городского типа Подомском. У него была любимая питомица – немецкая овчарка по кличке Алая. Она была уже взрослой собакой, и хозяин разводил породистых щенят для продажи. Но однажды в их семье случилось неприятное событие. У Алаи были щенки, которым уже исполнилось 2 месяца, а один малыш отличался необычно длинной шерстью, рассказывает Юрий на форуме. В этот день мужчина на весь день уезжал в город, а вернулся лишь темным вечером. Когда он зашел во двор, то овчарка тревожно скулила и не находила себе места. Оказалось, что щенков украли. Утром Юрий хотел расспросить соседей, но обнаружил, что Алая тоже исчезла. Пораженный горем мужчина 2 суток искал овчарку и щенят, но поиски не увенчались успехом. Хозяин совсем паник, но вдруг в его дверь постучали. Пришла обеспокоенная соседка, которая сообщила, что случайно увидела на сайте объявление о продаже щенят, но один отличался от всех остальных и имеет длинную шерстку. Юрий узнал своих овчарок и решил представиться покупателем. Когда он пришел по нужному адресу, то увидел, что его Алая преданно сидит под забором как раз этого дома. Стало ясно, собака по запаху нашла своих малышей. Но чтобы не спугнуть мошенников, мужчина сообщил в полицию, и сотрудники помогли безопасно забрать щенков. К счастью, за это время кормящая мама собака не успела пострадать от мастита. Юрий понял, как сильно любит Алаю, а 2 дня, проведенные в разлуке, показались ему вечностью.